Истребитель F-35 «Молния-2» американцы считают вершиной авиационной техники. Однако, его путь к успеху был усеян трудностями. С самого начала программы в 90-х «Молния» столкнулась с проблемами, от сбоев в программном обеспечении и проблем с дисплеем шлема до возгорания двигателей. Стоимость программы выросла до почти $1,5 триллиона, что сделало F-35 самым дорогим истребителем в истории. Несмотря на передовые технологии, включая скрытность и интегрированные сенсоры, эффективность F-35 вызывала вопросы, как и затраты на его обслуживание. Эти вызовы привели к жарким спорам о том, насколько целесообразно вкладывать столько средств в явно недоработанный аппарат. Или лучше закупить российские Су-57, которые и технологичней, и дешевле. Напишите, что вы думаете про это.